Добрый день, меня зовут Оксана. Я хотела бы оставить отзыв о компании по ремонту бытовой техники. Несколько дней назад я обнаружила в своей ванной море. И, как выяснилось, протекла моя стиральная машинка. Как раз уехал муж в командировку, и поэтому у меня не было другого выбора, как вызвать какого-то мастера. Долго искала хорошую фирму и решила оставить заявку на сайте remtexprofi.ru. Мне тут же позвонили, менеджер был квалифицирован, обо всем мне рассказал, проинформировал. Затем ко мне выехал мастер, приехал без опозданий, все посмотрел, отремонтировал стиральную машинку, вот уже она стирает. Ремонт занял 40-50 минут, гарантию дали 1,5 года. Я всем очень довольна, буду рекомендовать и вашу фирму своим знакомым. Благодарю от всей души.